Здравствуйте, мои дорогие! У нас с вами три варианта Крекс, Пекс, Фекс. Давайте начнем с вами с первого варианта Крекса. На такую тему у нас расклад. Шабаш гудит как улей, все разговоры только о вас. А что случилось? Почему они вам отдают свою энергию? Почему они готовы делиться с вами своей энергией? Почему они говорят о вас? Да? Давайте будем смотреть, кто зашел по первому варианту. А сейчас хочу выразить вам свою благодарность за ваши лайки, за ваши подписки, за ваши комментарии. За то, что вы не пропускаете видео, делитесь моими раскладами. Низкий вам поклон. От сердца к сердцу с вами я, Мария. Внизу под видео с правой стороны есть колокольчик. Нажимайте на этот колокольчик, тогда вы сможете получать уведомления о моих работах новых. Но посмотрите, вы здесь помогли сами себе, о вашей внутренней силе, что ваша опора – это вы сами. Вот о чем они говорят, в себя прийти не могут. Да, ну потому что здесь они, смотрите, хотели, чтобы вы были сломлены. Но здесь однозначно, может быть, с помощью магии, так или иначе, да. Здесь они хотели, чтобы вы были сломлены. Причем здесь, знаете, какой момент? Они первый раз получили обратку, вот о чем они гудят. То есть, смотрите, когда к ним прилетела обратка, оракул говорит, то они сначала подумали, что, может быть, вы кому-то обратились, вы кому-то пошли, и подумали, что могут вам вернуть бумеранг через портал. Видите? А здесь оказалось, да, что их манипуляция, посмотрите, как красиво оракул говорит, их манипуляция, да, которую они затеяли, это был морок. Это был морок. Они сейчас просто тонут в этих эмоциях. Не могут переварить. Видите, они считали вас здесь маленьким ребенком. Что они откроют снова эту программу, и вы попадетесь в эту ловушку. То есть, да, здесь может быть программа ЧМ, так далее и тому подобное. Разные программы может быть. На YouTube-канале есть у меня описание внешности ваших врагов. У меня есть также разрыв бинарной связи, остановка, блокировка врагов, пресечение воздействия. И для вас благодарность за вас, когда я получила благодарность вам, когда я получила серебряную кнопку, я сделала для вас видео «Возврат удачи». Добро пожаловать на мой канал «Струна Тарот». И для вас, пожалуйста, видео «Возврат удачи». Договора. Смотрите, хотели посадить вас опять в договор, да, и закрыть этот договор. Закрыть. Знаете, когда сажают договора? Давайте я вам скажу. Например, бестолковый человек, у которого нет талантов. Ну, давайте будем говорить как есть, да? Но не всех же Господь поцеловал или наделил талантом. Этому человеку нужно было развивать что-то в себе, да, и он родился для того, чтобы изыскать зерно, как с нулевой базы взрастить себе талант. Значит, это было предназначение души. Что я имею в виду, говоря бестолковый? То, что он не понимает, насколько мудр Творец, который позволил ему так себя взрастить. Он отрицает то, что дал ему Творец, и хочет на халяву, как трутень, пожрать чужое. А что ему нужно чужого? Талант. А он не может его взять, у него нет таланта. Взращивать он его не хочет. Он идет и с помощью ЧМ хочет забрать этот талант у вас и закрыть печати. В таком случае что происходит? Слава, почет, достижения, которые должны были быть в вашей жизни, перетекают тому человеку, который это сделал здесь. Да, видите? И иногда, зачастую, не иногда, такие люди еще сажают в отработку. В отработку. То есть он сделал, чтобы вы внутри кипели. Здесь и кипение, видите? Чтобы не примирились вы и ваше внутреннее я, вы, ваша сущность, вы и ваша теневая сторона. Он побуждал вашу теневую сторону действовать против вас, сталкивал вас с вашим внутренним я. Такой момент идет. Ну, смотрите, и тогда ваша сила ваша, смотрите, чем для нее здесь соперница ваша женщина. Ваша сила, вот у нее знание есть, была поддержкой.
И она здесь сидела, в ус не дула, получала блага, понимаете? Еще и мониторила за вами. Но вот она теперь следить за вами не может, забирать ваши силы не может. Что духи рода хотят вам сказать? Что теперь ключи у вас. Вот что она сейчас поняла, что у вас есть знания, у вас есть ключи. То есть, если, смотрите, вы сюда зашли, вы скажете, у меня силы нет, я еще не осознаю, я не примирился. Может ли быть, чтобы вы не осознавали? Тогда вам просто нужно выбрать второй вариант. Здесь по первому варианту уже осознанные люди, которые подружились со своим внутренним «я», которые осознают свою силу, принимают свою силу, полюбили, поцеловались, обняли и уже находитесь в союзе со своей силой. Понятно? И в этом ваши ключи. Вот до них сейчас только это дошло. И вот здесь за всем этим стоит женщина, что вы сами себе опора. Понимаете, то, чего она боялась больше всего, наконец до этой вашей вражины дошло, что вы сами себе опора. Вот она. Она перевернулась. Видите здесь? У нее в ее мире все становится с ног на голову. У этой вражины. С ног на голову. Но здесь она сейчас отправила... она ездила кому-то, чтобы это прояснить. Здесь такой момент, видите? И то информация, которую она получила, подвесила просто ее на крюк здесь. Так приятно сказать, вы знаете, на крюк, да? Иногда они настолько уже достают своими вот этими действиями, знаете, как вроде кажется, да? Ну что может сделать кучка муравьев? Ну доставить много неприятностей как минимум, да? А если еще не защищаться, то есть не пользоваться репеллентами, то точно можно, они могут закусать и до смерти, так хочется сказать. Поэтому здесь важны ваши средства защиты. И она поняла, что вы уже, ну я так скажу, выработали иммунитет, да, по отношению к ней. Вот. Здесь такой момент. Да, здесь такой момент. Здесь такой момент. Посмотрите, вы наполнились знаниями, вырвались вперед, вернули себе ключи, а она потеряла ключи от ваших сил, от вашего сознания. Да, здесь такое. Она сейчас закрывается, кстати, прячется от вас, чтобы ей бумеранг не прилетел. Понимаете, здесь делались к вам привязки. Здесь такая умная, она считала, делала к вам привязки. Да, вы теряли энергию, она забирала у вас. Вы были остановлены, а человек продвигался здесь на вашей энергии. В работе, в семейных отношениях. Здесь об этом речь идет. То есть человек, в общем-то, использовал ваш ресурс для достижения собственных каких-то целей. Кто эта женщина? Давайте. Тут шабаш выходит она и человек, к которому она ездила, чтобы проконсультироваться насчет вас. Здесь такой момент. Здесь она и человек, к которому она ездила, проконсультироваться насчет вас. Кто это? Давайте будем смотреть. Это ваша знакомая, это ваша кровница. Давайте мы так сделаем. Это человек из вашей семьи или это ваш кровник? Первый момент сделаем, да, потом уже пойдем, знакомый. Давайте, человек из вашей семьи, вот она, жрица, человек из вашей семьи. Человек из вашей семьи. Тогда так, со стороны мужа, вот может быть вашего бывшего здесь, ну с этой стороны, обратите внимание. Дальше, если для кого-то этот человек кровник с вашей стороны, а что? Сразу работы выходят. Работы, привязки, которые сейчас бездействуют. То есть по-любому и по-другому человек из вашей бывшей семьи или из вашей настоящей семьи. Понимаете, здесь такой момент. И теперь она знает, что вы сами с усами. Да? Что на вас нападать бесполезно. Что вам еще сделать? Хорошо, у вас есть ключи. Для чего вам даны эти ключи тогда?
Для чего вам даны эти ключи? Но чтобы вы вышли из этой ситуации, достаточно такой ситуации по дьяволу, знаете, когда ваши ресурсы просто отгребали, забирали здесь ваши ресурсы. Особенно это для тех актуально проиграется, у кого разрушена здесь семья, да, то есть вы остались без супруга, и вот здесь ваша, не знаю, там со стороны мужа кто-то это делал. Здесь, видите, чтобы вы теряли свою стабильность постоянно. Зачем вам дана эта ситуация? Чтобы ее обнулить. Чтобы работы, которые делали здесь через привязки, привязывали на короля, вот привязывали к мужу, от которого вы ушли, или к мужчине, вы отсекли, себя здесь защитили. Вот это первый. Это у кого ситуация шла по мужчине, вы отсекли, себя защитили. Нужно ли вам здесь взыскивать долги, или здесь как-то, я не знаю, вернуть свои ресурсы или просто мониторить защиты. Давайте посмотрим. Нужно ли взыскивать долги? Здесь вам нужно сделать работы. Вам нужно здесь сделать работы на наполнение. Вам нужно восстанавливать здесь свой ресурс, именно свой ресурс, чтобы были наполнены вы и дети. Это здесь обязательно нужно. Восстанавливайте через избаты именно наполнение, то, которое вы потеряли. Вам нужно посмотреть, что вы теряли. Если вы теряли красоту, восстанавливайте красоту. Но здесь больше для большинства из вас говорится о наполнении, о материальном наполнении. То есть вам здесь нужно восстанавливать фин-канал и ставить на него защиту. Я правильно поняла? Это все расклады для вас. Да, потому что несправедливо здесь шел забор. Видите? Вот это взаимодействие, которое вы закрыли. То есть восстанавливаете свой фин-канал здесь, кто сюда зашел, и ставьте на него защиту. Для вас на YouTube-канале остановка, блокировка врагов, пресечение воздействия, возврат удачи, разрыв бинарных связей, описание внешности ваших врагов, видео есть. Как себя защитить с помощью псалмов? С помощью псалмов также можно восстановить свои финансовые потоки. Как с ними работать во вкладке «Сообщество». Можно здесь сделать талисман, чтобы работа проходила ваша гладко. Что такое талисман? Во вкладке «Сообщество» информация, как правильно его создать. Пошаговая инструкция на платформе Boosty Patreon. Ссылка на главной странице в шапке профиля есть у меня. И далее пойдем с вами. Восстановление вашего фин-канала и защита фин-канала. Если вы работаете, если вам некогда, вам нужна эта защита, вы всегда можете это видео найти на платформе Boosty Patreon. Ссылка на главной странице в шапке профиля. Давайте теперь с вами посмотрим ровно на следующее. Ровно на следующее. Кто пришел, вот ваши кровники уже не со стороны мужа, да, с вашей семьи. Зачем вам ситуация была эта дана? Но чтобы сделать работу, опять так же, чтобы отсечь привязки, потому что они вам вы не могли распаковаться как личность, сами себе не принадлежали. Да? Вот здесь. А теперь по справедливости ваше взаимодействие началось с родом, это первое. Да, вы здесь можете работать через ваш род. Да? С вашим родом и с вашей стабильностью. Знакомитесь вы здесь. Еще что здесь говорит нам оракул? Зачем вам дана была эта ситуация? Чтобы вы стабильно... А что вы стабильно? Стабильно наполнялись здесь, да, по иерофанту, да, стабильно делали работы на наполнение, то есть, давайте я так скажу, которые будут приводить к вас к процветанию. Здесь о прямой работе идет речь. Не идет речь о том, что вы сядете в уголке, скажете крекс, пекс, фекс, влево дунете, вправо плюнете, и вам упадет кошель с деньгами. Нет. Здесь говорится о том, что теперь, когда вы будете делать свою работу, результаты вашего труда будут принадлежать только вам. Никто не сможет поджирать ваши ресурсы. Здесь такой момент. Поэтому даже если это ваша семья, правильно ли с вашей семьи взыскивать долги? Потому что я здесь не вижу, что вам надо защищать сейчас свой финансовый поток. Да? Нужно? Да, нужно здесь. Вот абсолютно, просто нужно. Если вы хотите держать у себя, да,
Да, чтобы защитить себя вот от этого дьявола, да? То есть, понимаете, здесь такой момент. Смотрите, если вы поставите на взыскание долгов, то та, кто сегодня осознала, что это вы сами, своя опора, она прекратит нападать на вас с помощью ЧМ. Понимаете? Отгрызать у вас ваше благополучие. Здесь такой момент. Поэтому ставьте на взыскание долгов, и ей больше неповадно будет. Здесь речь идет не о том, чтобы пойти против своей семьи, а речь идет о том, чтобы очертить свои границы, да? А чтобы показать свои границы, можно действовать по-разному. Взыскать долги здесь можно. И нужно. Такой был момент, такой был первый вариант. Так что здесь она в недоумении, потому что вы сами оказались для себя опорой. У вас есть ключи. Кто меня здесь смотрит? Люди подружились со своими силами. Вы верховные жрецы, верховные жрицы. Мало того, по второму варианту, против тех, которых шла ваша семья, вы здесь медиумы. Вам важно это понимать. Да, как вы это будете раскрывать в себе? Ну, может быть, у меня и выйдет. Вот я подумаю об этой работе на платформе Boosty, как раскрыть вам этот ваш потенциал. Но здесь однозначно вы медиумы. Здесь такой момент для тех, кто смотрел первый вариант. Мы переходим с вами ко второму варианту. Давайте будем смотреть, кто зашел здесь по второму варианту, что у вас. Что у вас здесь? Итак, что здесь у вас? Второй вариант. Хочу выразить вам свою благодарность за ваши лайки, за ваши подписки, за ваши комментарии, за то, что вы не пропускаете рекламу, делитесь моими раскладами. Низкий-низкий вам поклон. От сердца к сердцу, ваша Мария. Далее пойдем. Внизу под видео с правой стороны есть колокольчик. Нажимайте, пожалуйста, на этот колокольчик, тогда вы сможете получать уведомления о новых моих работах. Давайте будем смотреть. Кто зашел по второму варианту? Кто зашел? Так, люди, которые открыли дороги. Перед вами открыты дороги. И эти дороги сейчас, посмотрите, будут открывать. Ну, то есть, смотрите, духи рода внимательно смотрят, отправлены помощники для того, чтобы ваш путь никто не мог занять. Прекрасно. Чтобы никто больше не мог забирать ваши договора. Договора, которые вам принадлежат с детства, закольцевали здесь какого-то мужчину, который забирал ваши договора. На вашей силе у него был взлет, он выдвинулся вперед. Здесь говорится о человеке, который сделал карьеру за счет вашей силы, обестачивая, забирая, делая забор вашей жизненной энергии. Видите, вот здесь через черную кошку взаимодействие договору этого мужчины с черной кошкой, чтобы пожирать ваши силы. И эти силы он использовал для старта, для собственного благополучия. Об этом речь идет сразу. Об этом речь идет. Для благополучия, да. Мужчина, смотрите, к которому вы здесь могли относиться, ну, нейтрально. Нейтрально. Он сейчас закрыт. Он закрыт сейчас, закрыты его пути дороги, скажем. Насколько вот он вам закрывал, вот оно идет. Он знает вот здесь, что это бумеранг за вас. Он оголил, снял ваши родовые защиты, с вас была снята защита и закрыты вам пути дороги, чтобы свободно забирать вашу энергию. Он забирал вашу энергию для того, чтобы... Каким образом он забирал? Посмотрим, какую магию. Чтобы продвигаться. А каким образом? У него знания есть. Знания по роду. То есть, неважно, он умеет их применять или нет, но он знал о таких вещах. Предположим, давайте я вам объясню. Например, вы выросли на постсоветском пространстве, допустим, вот не как я, да, в семье немножко ортодоксальной, все-таки я росла с бабушкой, с дедушкой.
где, ну, сами знаете, когда вы растете в украинском селе, чтобы понять, что это такое, кто не сталкивался с этим, потому что я уважаю все культурные традиции, но чтобы лучше понять, все-таки в какой обстановке, я согласна, что не все, даже те, кто родился в Украине, жили в такой обстановке, но все же обратите внимание на вечера на хуторе близ Диканьки, чтобы вы понимали просто вот эту матричную систему, в которой я выросла. Да, это первый момент. Второй здесь такой момент. Не все же так росли. Многие, например, росли. У нас, я уже неоднократно говорила, большая семья. Есть родственники, которые вообще давно отделились. И их дети росли полностью в атеистических системах ценностей. В атеистической системе координат. Например, у меня были сестры, которые всегда, например, при школе они были пионер-вожатыми, они что-то делали, они были в звании и в почете. Надо вам сказать, что мы в разных городах вообще жили, в разных союзных республиках и ходили вообще в разные школы, да, потому что у нас очень большая семья. И вот обратите внимание на мое детство. Как только Пасха, так я сразу на линейке перед всей школой вместе с клеймами, скрепами, как мне должно быть стыдно за то, что я встречала Пасху. Но эти времена были, об этом все знают, это не секрет. То есть мы сейчас говорим не о том, что это было плохо или хорошо, а система ценностей и система координат, в которой кто-то из нас рос, кто-то в одной системе рос, кто-то в другой. И вот здесь человек не обязательно, что умел делать магию, но все об этом знал. Он прекрасно знал, что можно забирать ресурс у другого человека, чтобы делать свою карьеру, чтобы взращивать себя. Он это знал. Забирать энергию. И вот снова, смотрите, вот перемешала колоду, да, видите? Он это прям знал. И это он делал. Сейчас он это делать не может. Он знает, что ему прилетел бумеранг. Прекрасно знает. И знает, что вот, но здесь он может этого не знать, но сейчас духи рода, то есть вы вернули себе, однозначно вы могли смотреть мои работы на платформе Boosty Patreon, потому что здесь возвращены ресурсы рода, духи рода вас оберегают, здесь хранители ваши вас оберегают. Хранители даются человеку при рождении, у каждого свои хранители. Вот. И он знает, что ему прилетел бумеранг. Он сейчас находится в закрытом состоянии. Да, здесь вот смотрите, в закрытом состоянии. Делала работы на вас, это не новый. Давно делал работы здесь на вас, и вы теряли энергию, да. Здесь, да, сейчас он в замкнутом круге, у него продвижение по карьере просто не получается, видите? Он теряет силы, ну потому что вы здесь попали в цель и сорвали с него маску. То есть человек, у которого была какая-то успешная карьера, который имел какой-то вес в обществе. Здесь такой момент, кто этот человек? Вот он, да? И он сейчас, смотрите, чем занимается? Он сейчас высматривает. А что он высматривает? Что он сейчас вынюхивает? Как вы смогли получить эти ключи? Непонятно. То есть, о чем сейчас мысли? Здесь опять-таки шабаш состоит из мужчины и колдушки. Да? О чем сейчас его мысли? О том, или вот почему он сейчас гудит, да, почему ему неспокойно? А потому что он сейчас считает, что вы его оставили в дураках. Вот конкретно, потому что вы вырвались из-под его влияния. Да, вы вырвались, и он гудит сейчас. Вот духи рода вам говорят, да, то есть он слишком эмоционирует. Ему сейчас нужны силы, чтобы справиться с этой ситуацией. А что у него с силами? А силы Муршани ему не даст силы. Не даст силы за то, что он здесь сделал привязки к вам. Сейчас посмотрим, кто этот человек. Да, здесь его какие-то договора, видите, с темными силами. То есть вот этот договор его сейчас, этот договор его, он систематически, кстати, подновлял этот договор. Теперь из-за этого договора, пришло время его платить по счетам. Из-за этого договора он вообще в безвыходной ситуации сейчас. Полностью в безвыходной ситуации. Вам важно это понимать. То есть он не может выйти из этой ситуации. Давайте посмотрим,
кем он вам приходится и что это вам дает. Большие молодцы вы здесь. Для кого это актуально? Для тех, кто возвращал ресурсы рода, вы отсекали привязки, защищали еще свой ресурс. Здесь такой момент. Делали чистки. Давайте будем смотреть. У вас нет с этим человеком отношений. Вообще нету, да? То есть не покупкам. Не покупкам. А здесь не покупкам. Неумеренно, кстати, он забирал здесь, пользовался какой-то, может быть, вашей энергией, забирал у вас, да, через привязки. Вот стал на этот путь, чтобы забирать, чтобы чувствовать себя императором здесь, хозяином жизни. Да, хозяином жизни здесь. Сейчас находится в бездействии, оракул подтверждает. У вас даже вот из-за этого человека мог быть не только упадок сил, да, у вас здесь может такое проиграться, что вы теряли какую-то женскую энергию. Женская энергия, она на чем отображается? Женщина – это та, кто рождает. Здесь философию важно понять. Та, кто пробуждает, да? То есть, если вы учитесь готовить, ваша еда должна быть, пальчики оближешь. Если вы вышиваете, эта вышивка должна быть очень красивой. То есть, за какое бы рукоделие или вы дело вы не взялись, это вы должны не просто взрастить это дело до конца. Оно может быть красивым, оно может быть некрасивым. Мнение это субъективно, но откуда я знаю? Может, меня сейчас смотрят люди, которые переродились, в темные ведьмы, да, так хочется сказать. Я, конечно, шучу и ерничаю, если вы понимаете, да. То есть ваше дело может быть красивым, некрасивым, но оно должно быть полноценным и завершенным. Вот эта потеря энергии могла сказываться на том, что у вас либо малодетная семья, совершенно мало детей, да, вам часто ударяло по внешности, часто не хватало энергии для жизни, для действий, для достижения, потому что здесь забирали энергии и были закрыты пути дороги, понимаете? Вы могли чувствовать отсутствие защиты полностью, потому что мы посмотрели, что спина оголена, у вас не было родовой защиты, то есть ваши близкие, родные, дорогие, люди, которые в первую очередь должны были вас поддержать, они просто вам показали, значит, композицию из 3 пальцев, наверное. Для вас так это проигралось, потому что, здесь оголенные. Либо в силу жизненных обстоятельств, потому что у вас забирали эти ресурсы, вы могли отделиться от родных людей, поэтому были вынуждены как-то сами защищать себя. Да? Вы не чувствовали, что вас может поддержать, допустим, супруг, ваша семья и так далее и тому подобное. То есть вы были здесь одиноки на этом пути. А сейчас к вам возвращается защита рода, защита вашего рода, защита вашего тотемного животного, вашего ангела-хранителя, вашего хранителя данного при рождении, родовая защита. И ваши пути дороги сейчас находятся под защитой. Хорошо. Давайте дальше будем смотреть, что здесь. Кто этот человек? Давайте будем смотреть. Этого человека вы знаете с детства. Вот здесь первое, что нужно понять. Оракул сразу на это указал. Давайте будем смотреть. Это ваш кровник. Так, это ваш кровник. Ваши кровники здесь в детстве могли вас хорошо защищать. И у вас были ангелы-хранители, которые вас берегли. Защищать не от кровников, просто в вашем поле. То есть это человек какой-то пришлый. Понимаете, это человек, которого вы знаете с детства. Он мог войти в вашу семью, но это не ваш кровник. Посмотрите сразу, как королева мечей с вашего рода. В нашем роду нет таких кровников, да, по мужской линии, кто будет осознанно забирать энергию другого человека. Давайте будем смотреть. Этот человек пришел в вашу семью через женщину. Так, 4 жезлов. Ну-ка, давайте еще. Да, мог зайти как император, видите? Здесь такой может. То есть, как чей-то муж по женской линии. У вас в роду женщины есть. Когда он пришел, кстати, род его просто не любит. Обратите внимание, вы его знаете с детства, и ваш род не любит этого человека. Важно это понимать. Дальше пойдем, давайте.
Это мог быть какой-то знакомый, вот просто, который, ну, входил в вашу семью, он же мог видеть, что у вас есть потенциал энергии, и просто сделать эту магию. Нет, не мог. Здесь, смотрите, человек, который пришел через женщину, которую вы знаете с детства, то есть это может быть муж вашей тетки, я не знаю, там, вашей какой-то старшей сестры, еще так далее и тому подобное. То есть у вас в роду очень хорошие мужчины. Очень хорошие мужчины. И здесь этот человек пришлый. Помните, там, по-моему, Барбара Стрейзанд играет, да, в фильме каком-то про генерала, где он решил воспитать своего внучка, да, и пока он вышел, мальчик научился слово говорить. Ган, дальше я не могу сказать, да, он, помните? Да? И здесь тоже хочется сказать, вашу семью заполз большой ган он. Понимаете, ну бывает такое. Бывает, что ж, любовь зла. Ваш род плохо к нему относится, и род, который находится в мире мертвых уже. Он просто ненавидит этого человека. За что ваш род его не любит? За что ваш род его не любит? Давайте будем смотреть. За что ваш род его не любит? Но смотрите, магия, за то, что он делает магию, именно магию, забирает наполнение, незаконно, не, то есть ваш род хочет сказать, он поступает не по-божески, да, вот здесь. Видите, чтобы наполняться, несправедливо, говорит, поступает. Делают 10 мечей с помощью магии. И вот мы видим, что он обращается, да, то есть он, сразу давайте уточним, что это человек, извращенец ума, да, но здесь он, то есть, может находиться с вами вообще на расстоянии, просто он обратил внимание, что у вас столько энергии. Но здесь для чего я это уточняю? Чтобы не было каких-то кривотолков. Я заметила, что люди могут домысливать. И вот на дне колоды опять магия. Подтверждение, что он это делал через магию. Да? Каким образом? Каким образом мы уже знаем, да? Что за работы? Что за работы? Делал работы, но сейчас он закрыт. Закрыт. Очень хочется сказать таким, знаете, как бы человеком он на публике, такой он хороший, типа, который любит, друг детям. Да, друг детям. Друг детям. Давайте, что он делал? Через взаимодействие здесь. Ну, чтобы работа легла здесь, как-то он... Что делала ему эта черная кошка? Друг детям. Ну, конечно, здесь у каждого может быть по-разному проиграться, но забирал он крадники, здесь крадники. Не надо домысливать, кроме крадников я здесь ничего не вижу, да. Когда человек проходит, нехороший человек, так скажем, да, как в джентльменах удачах, нехороший человек, я об этом говорю. Да, опустошал ваши пути дороги. С ваших именно на блага забирал с помощью магии. С ваших путей, с ваших дорог. И сажал вас в бездействие. То есть вы могли здесь терять работу, вам могло не вести. Это не только в учебе, в работе и так далее и тому подобное. Да? Но здесь вы находились в бездействии зачастую. Это говорится о том, что... Так или иначе, вы могли увольняться, еще что-то. Вы могли говорить, на мою работу повлияла, допустим, экономика или еще что-то. А этот человек, пожалуйста, работал. Работал и еще поднимался по службе. Здесь такой момент идет. Вам нужно ли сейчас взыскать с него долги? Обратите внимание, он знает. Хочет выбраться, сейчас не может. Этой черной кошки будет ли бумеранг? Этой черной кошки будет ли бумеранг? Будет ли бумеранг? Подружки его черной кошки. А будет по страшному суду. Тут ей все уже. 13-й старший аркан ей светит по страшному суду, ее наполнению. А чем она наполнилась? Будет разрушено ее наполнение. Стабильное наполнение, да, здесь покупкам, которые к ней пришло. Но здесь понесет.
Здесь, смотрите, дело в том, что она, здесь вот эта черная кошка, если, допустим, мы скажем, что он делал вместе со своей, там, допустим, вот вышел за вашу тетку, и они вместе там, потому что, ну, надо помнить, да, все-таки муж и жена, если долго живут, одна сатана, ведь не зря так говорят. Поэтому здесь важно понимать, что здесь как раз-таки бумеранг будет по роду, вам важно это понять. Здесь такой момент. Хорошо, давайте посмотрим, вам что нужно сделать. Нужно ли вам здесь взыскивать долги, укреплять свои защиты, или еще лучше защитить свой ресурс. Давайте посмотрим, что вам здесь нужно сделать. Не смогут они больше трогать ваш ресурс. Ваши ресурсы они трогать больше не смогут. Это закрыто для них полностью, но, да, но здесь, смотрите, вам надо укреплять защиты для тех, у кого проигрывается, если вы знаете, что вот это муж и жена, одна сатана конкретно, потому что здесь то, что происходит, я так поняла, у них дочка есть, обратите внимание, здесь девочка проходит. То, что здесь откат ложится на них, они хотят вернуть вашу семью. Поэтому здесь вам что важно? Защищать себя, да? Защитить себя и свою семью, выставить защиты. А, конечно, как обратка это не сработает, но чтобы они не могли вам досадить, защищайте себя. Вот особенно смотрите, для кого проиграется вот это, что вы знаете, что это семья такая, да, ненормальная, то здесь защищайте себя. Об этом речь идет. На YouTube-канале для вас остановка, блокировка врагов, пресечение воздействия, возврат удачи. Это хорошо помогает для защиты. Если вы смотрите возврат удачи, потом сами что-то делаете, ну просто будет на ура. Дальше потом пойдем. На YouTube-канале для вас разрыв бинарной связи, описание внешности ваших врагов. Итак, давайте, как мы описываем внешности? По потоку, а не так, что перья у ваш враг любит носить перья и общаться с птицами. Нет, нет, нет. Описание не по картинке, а по потоку. Поэтому добро пожаловать, смотрите описание внешности ваших врагов. Далее пойдем. Для вас на платформе Boosty Patreon защита от магических нападений, видео есть, и как создать свой собственный талисман, а для чего нужен талисман и нужен ли он вообще, информацию вы можете найти во вкладке сообщества на YouTube-канале. Так что как-то так, а мы с вами переходим к третьему варианту. Давайте будем смотреть, кто здесь зашел по третьему варианту. Что у вас? Что у вас? Что у вас? Хочу выразить вам свою благодарность за ваши лайки, за ваши подписки, за ваши комментарии, за то, что вы не пропускаете рекламу, делитесь моими раскладами. Низкий вам поклон. От сердца к сердцу, с вами я, ваша Мария. Внизу под видео с правой стороны есть колокольчик. Нажимайте на колокольчик, тогда вы сможете получать уведомления о моих новых работах. Итак, здесь говорится о поддержке. Здесь говорится о поддержке вашей. Кто-то обсуждает вашу поддержку. Какие силы вас поддерживают? Хотят знать, кто вас поддерживает, как вы используете эту поддержку. Подсматривают за вами в замочную скважину. Да, здесь. Угу. Да. Кто вас поддерживает? Хотят знать. Да. Человек уже совсем здесь потерял голову. Потерял голову. Человек, который подталкивал ваши силы для взаимодействия с ним. Ну, тут, девочки, оставайтесь, кто знает о каком-то, так и хочется сказать. Сейчас, по-моему, вы знаете, если вот много говорят о том, что сейчас в мире происходит какое-то замена, замещение вот этой гендерной
идентификации у людей. А почему так происходит? Да потому что мужчины перестали быть мужчинами. Если мужчина идет, чтобы сделать на женщину приворот, посмотрите, чтобы принудить ее тайное, вот внутреннее, посмотрите, подтолкнуть к тому, чтобы она стала с ним взаимодействовать еще тайно. То есть, наверное, здесь человек какой-то несвободный, да? Ну то как звать этого мужчину? Мужчина всегда был, кто мужчина был, который мог отказаться даже от той женщины, которую любит ради своей там семьи, да, или напротив, во имя любви, да, и мы все знаем, забыла, как фильм этот называется, советские фильмы достаточно посмотреть там, да, чтобы понять, не то ли «Зори здесь тихие», но «Тихий Дон», достаточно посмотреть же там. Но это что-то с чем-то, да, если мужчина продолжит там, я не знаю, там, красить ногти, одевать сережки, если это не принято было в культуре, не будем сейчас подменять понятия, да, что восточные мужчины, у которых в культуре это есть, да, определенных культурных традиций, ценностей, где это есть, где было заложено это вековой культурой, тогда это да. Да, чтобы продвинуться с вами в отношениях. Вот какая ваша сигнификация? Смотрите, он наблюдал за вами здесь. Видите, два глаза. Сейчас понимает, что он в безвыходной ситуации. Уходит, наконец-то он уходит с ваших путей, с ваших дорог. Что он сделал для вас? Давайте посмотрим, да? Что сделал этот человек вам? Давайте посмотрим. Но есть же такая поговорка просто «насильно мил не будешь». Я понимаю, мы все можем заключать с вами договора и брачные союзы, да, по каким-то другим причинам. Но все-таки есть же что-то внутреннее, что должно оставаться нетронутым. Я понимаю, если в силу каких-то традиций или обычаев девушку отдают замуж, да, я это еще могу понять. Но когда мужчина идет делать привязки, ну, слушайте, ценность, вот сама ценность женщины или мужчины, который идет делать привязку. Ну вот сама ценность просто, внутреннее, вот это внутреннее его ощущение, каково должно быть. Уходит, наконец, этот человек с вашей дороги. Почему уходит? Думает здесь о вашей поддержке. Эмоционально тонет, хотел вам предложить. Ясно, смотрите, такой он умник, видите? Он хотел вам предложить что-то, какую-то малость, какую-то крошку со своего стола. Вот это реально. Особенно вот, я не знаю, там вот крохи. Вот опять-таки, да, для вот вопрос к девочкам. Не унижает ли ваше достоинство, так и хочется сказать крепким словом, когда какой-то пузатый дядя предлагает вам крошку со своего стола? Не унижает ли вас? Да, чтобы забрать ваше. Видите? Но ключ подобрать не смог. Вы оказались ему не по зубам. Но уходит этот больной человек, который с помощью магии вас тут привороты на вас лепил. Здесь такой момент. Вот здесь он не может понять, откуда у вас эта поддержка. Видите, высматривал, привороты тут на вас делал человек. Видно, с головой вот не в порядке. Ну, как еще сказать можно на этих людей? То есть голова точно здесь где-то. Между прочим, ездил на расстояние, чтобы сделать эту работу. Ездил кому-то, да, чтобы у него был выход. То есть вас приворожить. Как ничего не получилось, так и не получилось, да? Да, привязки делал. Здесь привязки делал. Ездил какой-то здесь женщине. Ездил к женщине, здесь видите, а как он был, здесь ездил к женщине, и как был он, да, чтобы вырваться вперед. Я не знаю, с кем это проиграется, я думаю, что меня смотрят тогда очень красивые девочки.
Давайте посмотрим, что он к вам прицепился. Бывает так, вы знаете, женщины бывают очень харизматичными и к ним цепляются, чтобы удобно пристроиться. Но здесь этот вариант отпадает, потому что он сам хотел вам что-то давать и не собирался предлагать законные отношения. Как вы можете узнать, это ваш вариант или нет? Вот такой здесь человек делал привязки. У него падение сейчас началось. Системное падение его ожидает. В силе, в работе он здесь, да, здесь все уже. Да, остался он без маски. Здесь, кстати, вот смотрите, его привороты пожирали вас энергетически. У вас началось какое-то опустошение от того, что он вас привораживал, и закрылись пути дороги. Он хочет знать о вашей поддержке, а здесь опять-таки, да, что пришло ваше время просто освободиться от этих привязок. То есть здесь вы снимали егильеты, договор. Наигрался, теперь этот договор в его жизнь принесет разрушение. Договор. Ну, помогают вам здесь продвинуться духи вашего рода вперед, потому что, наверное, уже надоело смотреть тоже на такую какофонию, да, что вы попадаете в такую ситуацию. Здесь вас как бы в треугольник пытались тянуть, и причем вот этот человек добивался каких-то отношений с вами, наконец-то уходит с ваших путей, с ваших дорог. Человек, вот смотрите, живешь себе, живешь, не думаешь, здесь находится какой-то привет куку и начинает делать то, что делает, да, и вам же тянет потом. Ну, теперь ключи у вас. Ключи у вас. Теперь он в безвыходной ситуации сейчас уходит. Остался в дураках он. Вот конкретно. Здесь уже все по третьему варианту. Остался в дураках. Это, кстати, женатый человек. Видите? И открывал вот здесь портал как-то к вам. Да? Здесь такой момент. Теперь закрывается он. Но здесь он под каким-то мороком. Поэтому так. Но оправдывать его действительно тоже не нужно. Закрыт он сейчас, закрыт. Что он видит вот здесь? Помощь рода, помощь сил, большую руку. Не понимает откуда. Здесь ваши силы могут быть. Он думает, что с вами кто-то взаимодействует. То, о чем вы не говорите. То, кого он не видит, прячется за креслом. То есть он думает здесь... Ой, здесь как он наблюдал, смотрите... Здесь такой момент, он и еще кого-то где-то просил просматривать вас. Здесь человек неадекват, короче говоря, голова поехала. Игры остановлены его. Но здесь я вам что могу сказать? Смотрите, манипуляции остановлены, которые делала черная кошка. Видите? Потому что она что-то увидела. Давайте посмотрим, что увидела черная кошка. Он уходит с вашего пути. И я вам хочу сказать ровно следующее. Обратите, пожалуйста, внимание. Вы здесь можете тогда с него взыскивать долги. Вот здесь конкретно. Если бы я бы сделала. Потому что вы потеряли, понимаете, из-за него. То есть третье лицо вторглось в вашу жизнь. Да? Человек, будучи глубоко семейный, решил вас как-то здесь под себя подмять. Неважно, вы здесь замужем или как. Посмотрите, вы должны были вписаться для его блага в его модель мира. Да? И таким образом он остановил ваше продвижение, он слопал ваше время. Поэтому ставьте взыскание долга. Он уходит здесь с вашего пути, ставьте взыскание долга, чтобы вернуть себе ресурсы, а тем более потерянное время здесь. Потому что вы здесь что-то сильно потеряли. У вас остановка была, остановилось все в вашей жизни. Вы как будто замерли. Здесь не было продвижения. Здесь что-то не то у вас пошло из-за этих приворотов. Эти привороты вытягивали с вас жилы, тянули с вас жизненную эту энергию. Здесь такой момент. Что увидела вот эта черная кошка? Давайте посмотрим. Она здесь что-то выяснила. Давайте посмотрим. Она здесь что-то выяснила. Что договор обезличен, у него началось систематическое падение. То есть она, смотрите, что она выяснила? Она не хочет сюда вмешиваться, видите, да? Потому что она ему подсадила вот эту сущь.
Вот эта черная кошка. Да? И здесь ему прилетела обратка, он в безвыходной ситуации. А что она? Она не предвидела такого никак. Видимо, занимается здесь профессионально приворотами. И она боится сейчас, чтобы эта суть, чтобы игра, если продолжится, она боится, что эта суть перескочит на нее. Да? Ну, то есть это какая-то сила. И вот эти манипуляции здесь, видите? У вас сейчас ключи есть, и если вы продолжите защищаться или взаимодействовать с теми силами, с которыми у вас есть договора, то она потеряет все свои силы. Вот это она прекрасно увидела, поняла. И он уходит наконец-то с ваших путей, с ваших дорог. Здесь могу вам единственное сказать, что кто вот гудит о вас как улей. Вот эта черная кошка в себя прийти не может. И вот этот неадекват, который наконец-то уходит с ваших путей, с ваших дорог. Да, этот маньяк, хочется так сказать, который вас преследовал. И тут такой момент, хочу вам здесь обратить ваше внимание, взыскивайте долги. Если не знаете как, посмотрите на мою... Зайдите на мою платформу Boosty Patreon, ссылка на главной странице под каждым видео, и там вы увидите работу взыскания долгов с ведьм и колдунов. А что она получит, если вы будете взыскивать долги? Она будет терять свой ресурс, обратите внимание. Вот. Она же вас просматривала через ее ведьминские глаза, когда она вас просматривала, вот ее 2 ведьминских глаза. То есть она своим сознанием внедрялась, как они просматривают. Давайте, в вашу полевую структуру, да, чтобы вас просмотреть. Вот. И здесь, видите, это возможность у ней подвеситься, возможность вас просматривать. Да, и таким образом она продвигалась, когда делала привороты. Эта возможность для нее закроется раз и навсегда. То есть здесь взыскание долгов пойдет и вот с этой колдушки, и с того, для кого она делала эти привороты. Это человек, у которого есть семья. Это первый момент, да? И на YouTube-канале вы всегда можете найти остановку, блокировку врагов, пресечение воздействия, возврат удачи, разрыв бинарной связи. И всегда можете найти описание внешности ваших врагов. На итог, если будете смотреть, возврат долгов, то силы будет терять тот, кто уходит сейчас с ваших путей дорог, тот, кто заключил договор. Да, ну потому что ему здесь все отзеркалится. Здесь такой был 3-й вариант. Что ж, с вами была я, Мария. До новых встреч.